Всех приветствую, кто подписан на мой канал. В этом видео я расскажу, как убрать стук на Матизе на суппорте. Вот слышите, стук какой? Будем убирать этот стук. Сейчас я все вам расскажу, как это делается. Нам чтобы снять нам суппорт, вытащить шпильку, нам понадобится ключ на 14. Вот у меня ключ на 14. Откручиваем шпильку, выкручиваем. Пыльничек у нас целый здесь. Вот там пыльник. Ну, сейчас мы будем все это делать. Ну, вот я снял, да, здесь идут два болта, вот они, на 14. Теперь снимаем. Так, это снимаем осторожно, кладем на эту яичку. Так, теперь вытаскиваем. Вот здесь смазки-то особо и нет, если вам сказать. Даже не гуляет, вот видите? Выгула нет у него даже. А у этого вообще осталось. Ну, сейчас будем снимать. Вот. На верхнем смазки вообще нет. На нижнем есть, но очень мало вообще. Все пустое. Все пустое полностью. Сейчас мы будем забивать туда смазку. Ну вот я вытащил, все прочистил, забил смазкой специально для суппортов. И теперь ставлю я обратно. Здесь, смотрите, здесь идет специальная росточка. Срезы специальные. Вы их увидите. Если вы неправильно поставите, он не зайдет, шпилька не зайдет в этот сам суппорт. Будьте аккуратней. Ну вот, поставил я, все забил. Ну вот, посмотрите. Никакого стука, ничего нет. Будем закручивать. И будем проверять на ходу, как это все будет. Но если опять появится у меня стук, то я буду заказывать ремкомплект суппортов. Если я сейчас поездю дня 3-4, если опять появится стук, то будем заказывать ремкомплект суппортов. Вот так вот. Ну что, подписчики, будет стучать, буду снимать новые видео, как буду ставить новый ремкомплект суппортов. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всегда отвечу. Всего доброго, пока-пока.